Так, всем привет, играю на продвинутой вот карте. Прям быстренько сейчас. Думаю, одну катку. Ну чё, поехали. Надоели уже проигрыш. Так. Раз, два, три, четыре, пять. Я с тех пор от него ни слуха, ни духа. Родители себе места не находят. А я даже не знаю, может, он и не жив уже. Кто у тебя, говоришь, приходится? Опа. Даже не знаю. Панда есть. Пожалуйста, Екатерина Игнатьевна, я вас очень А прошу. тут опасно такое место. Ай, бабка, Я пойду сюда. Озеро ищи. Домики. Там мужчина есть. На толку с фотографией слушаю. Опять же, барабанит. Может там тип. Спасибо, огромная ревность за... Чё стоит? Может там тип вообще. За деревню. На развилке в лес войдешь? Там недалече озеро. Спасибо. Ага, бегать собрался. Увидел. бабка, зачем ты сказала? Куда ж ты бежишь-то? Находился здесь. Забыл. Не понимаю, почему поиски были организованы только сегодня. Так. Сегодняшнего дня думаю, что в жопе находился один человек, и он жопе. Дома было двое. За рулем сидел... Чего? Странно. Почему Петр не завел телефон, когда личный водитель Ивана не появился в офисе? Еще несколько дней тому назад. Почему он этого не сделал? Ой, Давай. хотите сведения? И Свет. Сначала я должна сама подъехать увидеться. Где? Ясно. Встречаемся через полчаса у развилки на Прохоровку. Вот что, пятерка, что ли? Конечно, с меня надо все снять. А вот с типов ничего не падает, действительно. Так, на волос возьму. С дядей очень плохо. Мне надо быстренько сбегать в деревню за бабой Катей, потому что нам без нее никак не обойтись. Ты вот что? Там еще М ходит, стрелял. И смотри, и тряпочку вот здесь будешь макать в воде в мисочке и прикладывать дяде на лоб, хорошо? Я сейчас прибегу, ладно? Ладно, пошли, рискуем. Что случилось? Убью, если там кто сидит. Не люблю, когда просит. Чё, как не пронукал? Патрон
надеюсь, убью, что босс. Ой, хорошо. Я тут книгу прочитала. В твоем случае я что Чё? спросить хотела. Не важно. Фонтаны поблизости еще для жилья. Ладно, до свидания. Ах ты, тварь ты такая, а. Ой, это чё? Хорошо. Где же ее видел? Вот оно что. Точно. Ты что с ним шарпишь? Странная тишина. А зачем этот рюкзак опять сдался? Ну тоже падает каждый раз. Ну хорошо. Ой, Шурик, очнись, у меня Наверное. Ага. там это, по-моему, подружка вашего брата приезжала. У меня такое ощущение, что она догадалась, что вы здесь. Я не знаю, Мифический, окей. Показывай. что как хотите, как я вас могу в таком состоянии здесь оставить. Еще один купон. Что мне делать? Круто. ай. Как хорошо сыпет-то. Уж он сказал. Классно. Скорее, ребята, скорее. Угу. На этом факторе. Он там не один. Еще женщина. Очень издевайся, что ли? Я гражданка банды. Глушитель Так, патроны. заканчивается. Так вот. Я вышел коммуникироваться. Я даже не надеялась. Почти. Я не придумал. Все понял. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Собаку? Чего? Где стоит, не пойму. Нету никого. Странно.
supplies. Мгм. Пока дверь открою. Короче, это надо было, скорее всего, эту карточку. Сейчас я пойду есть. Хорошо, хорошо. Блин, что вытащить-то? Так. А, точно. Место есть. Да. А кто граник летает? Где это? Я честно не понимаю, где это. Да реально не видит. Слепой, что ли? Так, все, на выход. На выход идем. Стремя нормально. Я пофатишь, мне надо идти наесть. Ага. Стой, только Чё тебе стой, это опять лучше спросить будет.
сейчас пойдет возня. А, ничего нет? Ладно. Вот так вот я заканчиваю катку. Давайте. Давайте всем пока. 3-2, нормально, думаю.